Ручки не порешают. Я вообще испугался, когда он летел на нас, тут сразу нормально. Я в шоке, я думала, ой, как он низкий, да, я говорю, надо же как вот Тёма, ты не ходи туда. Да нет, ну, который вкуснее. Давайте подымем, чтоб проехал. Отойдите. Все приехали. Олег. Максим, станьте здесь. Человек погиб, смотри. Я не знаю. Мы здесь как раз. Иди раз победа на самолет летающий. Да. Что, самолет умный? Что случилось? Разбился. Смотри, Представляешь, летел прям вот сюда вот. я чуть не упала. Женя, я чуть не упала на землю. Ровно вот так, а потом бах, и уж мать. А мальчик тоже погиб. Да тихо! Мам, ну что-то дитя нас потом бах, и обижет, да? И послушай, что все не разбились, да? Смотри, а это самолета чуть-чуть темная, да? Матвей, мальчика погиб. А ей матушка идет до. Он сгорел. Он умер еще. Да, он сразу. Этот самолет смотреть. Я не хочу. Пойдем, Он, короче, хотел что-то. Я видела, прям он вот так раскользнулся вот так вот. А я так и думаю, он спускается, я так и думаю, что он сейчас разобьет. Он же низко очень. Я думаю, что он сейчас
О, Там два полиции. слушай. Пойдемте дальше. Тогда бы половина людей. Ну что делаете? Да тут встали. Сальто делал. По-любому сегодня в новостях что-нибудь. Да, потому что туда побежала тетенька с фотоаппаратом. Ты видела? Он хотел полететь, он не сальто хотел, он хотел полететь буквально миллиметр. Крылом не потом. Я только видел, что он там Вот, видишь, на поле. Может, на скорую вот, садишься тихо. Вот, не разбишь. Она в коне. А что уж говорить о человеке? А ты хочешь, я расскажу о нас самолете? Сначала мы приземляемся очень осторожно. Я самолет не разбился. Ну, даже видишь дверцы, если куда там Мальчика. Буквально в течение минуты подъехали. Недолго. Вот он раз и в течение минуты. А может быть он это выполз? Хотя где он выпал? Он бы, если бы выпал, он бы... Ну да. Пепелом, да, человек. Даже красивее. Смотри, смотри, там уже потушили. От него ничего не осталось. Только остатки и все. Видишь, ничего не осталось. Был вот такой, стал вот такой. Жалко. Я не понимаю, как он в землю задел. Он же большой. Он отталкивал в воде. Потому что если он... Влетел на нас. Влетел, да. Белый крыло. Вот его крыло. Да, где стоит зеленый пол. Да, коснулся крылом. Весь секунды он был у нас. Уже одна секунда. Да он вообще меня сейчас расчленил. Вообще. Повезла детей. Давай что уедем? Железо осталось. Черный, да.
как это сюда шел, трогал, все это самое. Черный дым, это уже понятно, что черный есть. Да там такой дым. Прям показали на видео, что Наверное, от этого сзади поставили план, а от самолета мотор. Самолет был не для мной. Не знаю, что он не идет. Потом бы хотя бы заходил. Если бы вдруг там что-нибудь случилось. Он вон там. Да ладно. Туда он залетел. Да, вон еще. Это он крылом задел. У него сначала крыло, Да, потом он маму. задел крыло, там крыло валяется. Да, мотор. А там уже сама кабина. А если прыгнуть неравномерно, он все равно будет там. Ага, кабина. Я сидел. можно ВКонтакте. А как Девочка, у вас есть ребенок. вот.